последние дни в мире только разговоров, что о Венесуэле. Там произошел политический катаклизм, пропал президент. Под покровом ночи американские войска выкрали Николаса Мадуро и увезли в США судить за наркоторговлю. В сегодняшнем видео попробуем подвести некоторые итоги, что происходит с Мадуро, что с Венесуэлой, а что с самой Америкой, которая успешно провела столь дерзкую операцию. Обсудим, как на релокацию Мадуро в нью-йоркскую тюрьму отреагировали в Соединенных Штатах, где мнения есть самые разные. Ну а начнем с обсуждения, как там вообще дела у самого виновника торжества, у Мадуро, который неожиданно для себя и вообще для всех оказался в чужой стране в тюремной робе. Прежде чем начнем, напомню, в описании собраны способы, как вернуть себе нормальный интернет в России, обойти блокировки. Среди них есть спонсор рубрики Shiva VPN с круглосуточной поддержкой и серверами в десятках стран. На фотографиях с операции мы видели Мадуро в модной толстовочке и темных очках, из чего сделали множество мемов. Затем на видео видели, как его с женой доставляют в Нью-Йорк, а туда их повезли, потому что сам захват проводился по предъявленному еще в 2020 году обвинению, которое выдвинули в судебном округе Нью-Йорка. Вот Мадуро и доставили в бруклинский городской СИЗО. Тюрьма эта довольно известная. Сейчас там сидит Луиджи Манджоне, которого подозревают в громком убийстве директора страховой компании. А раньше коротали время рэперы Пи Диди и Ар Келли, криптоинвестор Сэм Бэкман-Фрид, наркобарон Эль Чапо и подружка Джеффри Эпштейна Гиллейн Максвелл. В, собственно, суде Мадуро тоже уже успел побывать. Там все прошло ожидаемо. По обязательной процедуре в американских судах на первом заседании официально спрашивают подсудимого, признает ли он вину. Мадуро заявил, что нет, не признает, и добавил, что он по-прежнему президент Венесуэлы, и что в данной ситуации он вообще, дескать, военнопленный, а не просто подсудимый. Жена Мадуро заявила то же самое. Мадуро предъявляют наркотерроризм, поставки кокаина в Соединенные Штаты, а также внезапно нелегальное владение пулеметами. Под залог его выпускать, естественно, не согласились. Так что во время процесса придется господину военнопленному сидеть в СИЗО Бруклина. Ну и из хороших новостей для Мадуро он нашел себе сильного адвоката. Защищать его будет Барри Поллок, который когда-то защищал основателя Wikileaks Джулиана Ассанжа. Тут, конечно, надо остановиться и упомянуть самый смешной вариант развития событий. Мадуро могут вообще-то признать невиновным. Честный американский суд подразумевает, что правительство может и проиграть. В пользу такого исхода играют два факта. Во-первых, решения будут принимать присяжные из города Нью-Йорк, обычные жители города, которые непредсказуемы. Во-вторых, ведущий дело судья явно не собирается прислуживать администрации Трампа. Его назначил еще Билл Клинтон. Опыт у судьи огромный, и он уже успел пойти наперекор нынешней администрации, приказав остановить депортацию мигрантов. Знакомые с ним прокуроры сказали журналистам из Политико, что судья упорен до уровня упертости. Так что никакого штампованного решения не будет. Будет реальный суд над Мадуро, долгий и муторный. И все же обвинительный вердикт очень вероятен. Прецедент есть. В 80-х США уже захватывали латиноамериканского диктатора и доставляли его к себе для суда. Речь о лидере Панамы, Мануэле Нориеге. Отличие было в том, что просто упаковать Нориегу и отвезти в США за полчаса не вышло. Потребовалось полномасштабное военное вторжение. Нориега в итоге спрятался в посольстве Ватикана, куда американцы не полезли, чтобы не гневить Бога. Выкуривали Нориегу буквально со всех сторон. Снаружи посольства солдаты США приволокли колонки, выкрутили их на оглушительный максимум и включили крутые биты, а внутри папский посланник проводил с Нориегой воспитательную работу. В итоге диктатор таки сдался, и в США его торжественно осудили за те же наркопреступления, которые сегодня предъявляют Мадуро. Дальнейшая судьба у Нориеги сложилась незавидная. После 17 лет американской тюрьмы его экстрадировали в тюрьму французскую, а затем и домой, в панамскую, где он в итоге и умер. Плохо быть диктатором. Ожидает ли такая судьба Мадуро? Да кто же его знает? Федеральные обвинения в наркотерроризме ничего хорошего Мадуро не сулят. Если его таки признают виновным, остаток жизни он проведет в тюрьме. Подробности мы будем постепенно узнавать из новостей с его судебных заседаний. А вердикта нам ждать еще долго, по меньшей мере несколько месяцев или вообще лет. Теперь посмотрим, что происходит в самой Венесуэле. Все-таки там целого президента украли. По идее, в стране должен быть хаос или какие-то политические движения. Ну или хотя бы изменения какие-то должны же быть. Но нет. В том-то и необычность американской спецоперации, что, похоже, ни к какой смене режима она пока не привела.
Венесуэльские власти признали, что Мадуро забрали американцы. Собственно говоря, другой опции у них и нет, разве что двойников доставать. Верховный суд страны официально решил, что теперь исполняющий обязанности президента будет вице-президент Делси Родригес. И та уже принесла присягу. В своей первой речи она, конечно, заявила, что просто кресло греет, а Мадуро жив и легитимен. Но решительно непонятно, как венесуэльцы планируют Мадуро возвращать, так что в скором времени стране придется решать, кто станет ее новым лидером на постоянке. Когда происходил захват Мадуро, в воздухе зависло ощущение, что вот сейчас демократическая оппозиция Венесуэлы соберется силами и возьмет власть. Напомним, оппозицию там очень даже притесняют, но она скорее жива, чем мертва. На президентских выборах их кандидат Эдмундо Гонзалес по всем признакам победил. Мадуро же просто переписал результаты. Несколько лет назад оппозиция даже имела большинство в парламенте, но и тогда Мадуро обошел систему и весьма топорно создал вместо этого парламента новый. В общем, поддержка у оппозиции есть. Просто господин диктатор, попавший в тюрьму, абсолютно неприкрыто клал на этот факт. Так и что же они там теперь делают? Посмотрим после небольшой рекламы. ЦБ обсуждает с банками отключение в России Visa и MasterCard. Раньше их карты продлевали, а теперь срок действия собираются ограничить и останется разве что перейти на МИР. Впрочем, российские Visa и MasterCard вне России уже давно не работают. Карты, которые за рубежом выполняют свою функцию, сейчас получить не так сложно. Процесс их оформления налажен, и вы можете оформить себе такую карту в пару кликов и тратить деньги за границей, как раньше. ВНЖ другой страны для этого получать не надо. Просто можно обратиться в SkyZet. Их специалисты постоянно анализируют рынок и ищут выгодные предложения. Сейчас, например, снова можно получить карты проверенных банков Казахстана с приложением и поддержкой на русском языке. Еще можно в Грузии и других ближних странах. Причем совершенно легально и с доставкой пластиковой карты до вашей двери в срок от 1 дня. Вы такую карту запросто подключите к Google или Apple Pay и сможете платить телефоном, как прежде. А пополнять можно прямо с российских банков. Курс валют будет близок к курсу ЦБ и никаких лишних конвертаций. Команда SkyZet оформила карты больше, чем 15 тысячам клиентов, в том числе и членам нашей команды. Специалисты SkyZet могут вас проконсультировать насчет разных карт, их стоимости и возможностей. Сможете снова совершать оплату иностранных онлайн-сервисов, арендовать автомобили, бронировать отели. Еще вы получите премиальное обслуживание, ускоренные проходы в аэропорту и доступ в бизнес-залы, а также страховку путешественника. Больше не придется заморачиваться с ней отдельно. А в некоторых банках и вовсе бесплатное обслуживание, поэтому можно оформить карту просто на всякий случай. Переходите по ссылке в описании и оформляйте карту через Telegram-бот или с помощью менеджера. Понадобится только загранпаспорт любой страны или внутренний российский. Цены лояльные, есть рассрочка, а по промокоду КАЦ еще и скидка будет от 5 до 15 тысяч рублей. Продолжим. Мы говорили о том, что у оппозиции в Венесуэле реальная поддержка вполне имеется. Так и что ж там теперь они делают? Ну, во-первых, дедушка Трамп им никак не помог. Вообще, американцы прилетели, забрали Мадуро и улетели. Теперь Трамп на своих пресс-конференциях утверждает, что США будут управлять Венесуэлой, но что это значит, не понимает примерно никто. Пока режим Мадуро остался цел, разве что самого Мадуро больше нет. Соответственно, что делать оппозиции, непонятно. Одна из лидеров, Мария Корина Мачадо, в прошлом году получившая Нобелевскую премию, теперь в надежде задобрить Трампа предложила эту свою Нобелевскую премию ему перевручить. Стоит признать, метод выглядит не таким уж безнадежным, если судить по прошлому поведению Трампа. Но Трамп уже заявил журналистам, что в популярность Мачадо не верит и сотрудничать с ней не будет. Поэтому похоже на то, что для самой Венесуэлы все останется примерно как было. Режим остался режимом, просто теперь главой будет вице-президент Гонзалес. Ну или сын Мадуро, ну или кто-то еще. Правда, некоторые изменения уже наблюдаются. Например, пошла речь о том, что выпустят 800 политзаключенных, включая того самого кандидата в президенты, который выиграл выборы. Сегодня появилась информация, что заключенных уже начали выпускать. Много о происходящем думают и в самих Штатах. США все-таки страна с настоящей свободой слова, где у каждого человека и политика обязательно есть мнение о происходящем, и они его активно высказывают. Так что посмотрим и сюда. Тут надо держать в голове, что политика в США – это вечная борьба двух партий, которые без остановки критикуют все, что делает лагерь оппонента. Поэтому стоило ожидать, что мнение о захвате Мадуро разделится по партийным линиям. Республиканцы за, демократы против. Во многом так и произошло. Однако в этот раз разделение не такое уж и четкое. Есть известные демократы, которые операцию Трампа поддержали.
Например, Джаред Полис, губернатор либерального бастиона в центре страны, более известного как штат Колорадо. Он твитнул, что рад свержению Мадуро и назвал операцию поводом для празднования. Первый свой твит он вообще начал со слова «либертад» – «свобода» по-испански. Затем Полис добавил, что, конечно, недоволен тем, как Трамп вообще не проинформировал о происходящем Конгресс, но общий одобрительный тон постов сохранил. Многие конгрессмены и сенаторы из Демпартии тоже выступили со смешанными сообщениями. Самим свержением Мадуро они довольны, и президентом его считают нелегитимным. Но, как и Полис, высказали недовольство, что Трамп с товарищами провернули все мимо Конгресса, соответствующих комитетов и в целом хоть кого-то. Причина, по которой свержение Мадуро немного ломает партийные рамки в США, вполне практичная и политическая. В Соединенных Штатах живет множество иммигрантов из Венесуэлы или их потомков. Более того, там живут потомки иммигрантов из Кубы, где особняком стоит такой же левый диктаторский режим. Все эти люди от своих режимов бежали и естественным образом выступают жестко против них. Да, иммигранты стали в итоге американскими гражданами и избирателями, но активной неприязни к правительствам своих стран не утратили. И вот именно с этими жесткими антилевыми венесуэльцами и кубинцами общаются политики, причем и республиканцы, и демократы. Ведь голоса на выборах весят одинаково и нужны всем. Поэтому, когда случается столкновение Америки с Венесуэлой, как сейчас, или с Кубой, как раньше, политики готовы ломать официальную линию партии ради собственных живых избирателей, ведь те им важнее. Так и появляются демократы, которые поддерживают операцию Трампа. Отдельно о происходящем высказался новый мэр Нью-Йорка, демократ Зохран Мамдани, который вступил в должность в новогоднюю ночь. Он, конечно же, захват Мадуро раскритиковал и назвал его нарушением международного права. Более того, он, мол, лично позвонил Трампу и расписал ему, насколько сильно он неправ. На что республиканцы сразу возмутились. Мол, ты вообще кто такой? Ты мэр! Иди отсюда со своим мнением. Но неудивительно, что Мамдани есть что публично сказать об операции в Венесуэле. Ведь вся дальнейшая драма будет разворачиваться прямо у него в городе. Сидит Мадуро в Бруклине, а суд вообще идет в паре кварталов от мэрии. Среди республиканцев же оказались забавными не столько сами реакции, сколько их контекст. Решительное большинство, естественно, выражают критическую поддержку президенту Трампу и хвалят его за успешную операцию. За исключением ультрамага-спикеров, вроде того же Такера Карлсона, который прям идеологически против любых вмешательств. Также высказался против единственный искренний и настоящий либертарианец в Конгрессе Томас Масси. Но вот отличие между самим Трампом и поддерживающими его политиками-республиканцами. Оно в том, как они обосновывают, зачем вообще Мадуро упаковали и забрали. Республиканские сенаторы и конгрессмены, вспоминая широкий опыт прошлых войн и интервенций, во всех интервью говорят: «Мы делаем это ради демократии. Мадуро, мол, был диктатором, притеснял свой народ, ну и наркоту еще к нам завозил, конечно. Так что теперь он за все это ответит. Арестовав Мадуро, мы, дескать, буквально защищаем американские жизни». Вот только сам многоуважаемый президент Трамп про демократию и безопасность ничего не заявляет. Он провел уже несколько пресс-конференций, поболтал с журналистами на своем самолете, и каждый, абсолютно прям каждый раз давал одну единственную причину для операции. Нефть! Мы возьмем нефть, будем продавать нефть, венесуэльскую нефть, и все будет супер. Вот посмотрите, как известный сенатор-ястреб Линдси Грэм и президент Трамп объясняют захват Мадуро. There are going to be Americans alive today because he shut down a narco-terrorist state called Venezuela. This is a good thing, not a bad thing. And the oil companies are going to go in and rebuild their system. В общем, есть некоторые разницы в месседжах. Но в конечном итоге это не так уж и важно, потому что республиканская партия Трампа поддерживает. Тут без особых неожиданностей. Но политики политиками, а что думают американцы в целом? Вопрос конкретно об операции против Мадуро задали в двух крупных опросах, проведенных после 3 января. В опросе Reuters операцию поддержали 33%, среди республиканцев за 2/3, у демократов зеркально 2/3 против. При этом 72% опрошенных сказали, что волнуются, а не увязнут ли США в делах Венесуэлы. В опросе Washington-Post операцию поддержали 40% американцев, 42% против, остальные не уверены. То есть большинство американцев все-таки операцию не очень-то жалуют. Однако для Трампа все не так уж и плохо. Если сравнивать новые результаты с теми, что были до операции, то выясняется, что постфактум свержение поддерживают аж на 16% больше людей, чем раньше. Дело тут, вероятно, в том, что арест Мадуро прошел успешно. Прилетели, забрали и улетели. Сделали много фоток, провели пресс-конференцию. Солдаты американские не погибли. Естественно, людям понравилось, что все прошло как по маслу, и поддержка выросла. Так что тут Трамп может собой быть все-таки доволен.
Конечно, главное отличие операции США в Венесуэле от других – это ее скорость. На контрасте с другими геополитическими приключениями Америки в Сирии, Ираке, Афганистане захват Мадуро действительно оказался стремительным, и ситуация уже в принципе подошла к концу. Таков, похоже, метод действий лично Трампа. Если помните, летом прошлого года он нанес удары по Ирану, чего все эксперты и аналитики опасались несколько последних десятилетий. Удары состоялись, самолеты улетели, и все. Так и сейчас. Забрали Мадуро и до свидания, двигаемся дальше. Мадуро взяли в плен буквально несколько дней назад, а американский президент уже размышляет о новых планах. Уже рассуждает, с кем еще нужно разобраться. Досталось соседней от Венесуэлы Колумбии, нормальной, в общем-то, стране, с кучей своих проблем, но совсем не диктатуре. Трамп пригрозил колумбийскому президенту Густаво Педро, что США и там проведут спецоперацию, если потребуется. Правда, потом они поговорили по телефону, и вроде как все наладилось. Теперь Педро собирается гостем в Белый дом. Затем Трамп вспомнил про Мексику и заявил, что президент Шайнбаум прекрасная женщина, но надо что-то делать с картелями. И, конечно же, не забыл упомянуть Кубу и возможность вторжения туда. Это, вероятно, влияние госсекретаря Марко Рубио, который давно поговаривает о свержении кубинского режима. Ну а последние пару дней все обсуждают еще один старый хит второго президентского срока Трампа – аннексию Гренландии. Прямо 3 января, в день захвата Мадуро, жена Стивена Миллера, советника Трампа, запостила карту Гренландии с американским флагом и написала «Скоро». Трампа спросили, что там с Гренландией, и он сразу же ответил: «Да-да-да, Гренландия нам нужна обязательно, будем брать». Естественно, сразу началось жуткое возмущение в Европе. Напомню, Гренландия – часть королевства Дания, которая вообще-то член НАТО и давний надежный союзник США. Ну и любые намеки на силовой захват острова датчан и европейцев раздражают страшно. Но Трампа это, похоже, не очень волнует. У него выработалась внешняя политика в стиле «делай и беги». Сначала куда-то бахнем, а потом будем вести работу с возражениями. Конечно, множество вещей из того, что говорит Трамп, оказывается просто болтовней. Но ведь и россказни об аресте Мадуро как-то выглядели болтовней, мало кто в это верил. Вполне вероятно, успех операции в Венесуэле Трампа только раззадорит. И времени на применение своего нового метода действий у него еще много. А нам же за такими последствиями успеха Трампа остается только наблюдать. До завтра.